Колбачик открылся. Вот черный это ключевская. А дымится это ключевская сопка. Слева плоский. Ну эта группа, мы туда едем, как бы к ней ближе. Колбачик. Но который ебанул, это вот он и сейчас активный. Это вот не вот этот белый, а рядом маленький. Слушай, который ебал, блядь. Если хотим на речку приехать, надо пиздовать быстрее. Засветло. Надо приятное с полезным, Серега. Дымосход, я?